Важная новость по одному из дел, за которым я слежу достаточно внимательно, это дело судьи Хохолевой, оно же связано с делом Марины Негребы. Само дело Марины Негребы у меня на канале есть, если я не ошибаюсь, можете поискать. Но со своей стороны пишите, можно освежить, можно напомнить, можно перерассмотреть. А сейчас о свежей новости, которая касается судьи Хохолевой, которая долго была судьей, связана с оргпреступностью, была на фотографиях замечена с яркими лидерами преступного мира, а потом вообще выяснилось, что у нее даже образования нет, и, собственно говоря, только благодаря коррупционным связям, связям с оргпреступностью, она вообще стала судьей и вершила судьбы, да и ломала эти самые судьбы. Что сейчас известно на данный момент, опять же, из последнего, также напомню то, что она в Азербайджане, был запрос, и ее Азербайджан не отдал российской правоохранительной системе. На данный момент что звучит в России? Имущество золотой судьи, ее так называют, потому что всерьез она засветилась, когда проводила свадьбу дочери, по-моему, и там огромное количество было денег, конечно же, представителей шоу-бизнеса, и это произвело впечатление, а самое главное, привлекло внимание. Имущество золотой судьи Хохолевой, связанное с Кущевской ОПГ, одна из самых лютых банд, вплоть до просто сжигание фермеров и живых там людей, я даже не буду перечислять, это совершенно адская банда, которая отметилась также связями и с правящими кругами, и на фотографиях их находили с действующими чиновниками, их методы и преступления я не стану перечислять, меня YouTube забанит, даже если я просто буду перечислять, что они делали со школьницами, которых ловили у школ и так далее. Значит, связанное с Кущевской ОПГ и представителем Совета судей Мамонтовым арестовал суд. Арестовал он у нее имущество. Также сообщается, арест на имущество бывшей судьи Краснодарского краевого суда Елены Хохолевой, а также ее супруга, матери, сестры судьи арбитражного суда Краснодарского края Натальи Хохолевой и еще 36 связанных с ними лиц наложил Октябрьский районный суд Краснодара. Обеспечительные меры приняты по иску Генпрокуратуры об обращении имущества в доход государства. Как утверждается в материалах иска, поводом стали сведения о несоблюдении Хохолевой и ее родственниками антикоррупционных запретов и обязанностей, предусмотренных для судей. Здесь, видимо, не прозвучит, я вам на всякий случай, вот действительно посмотрите, друзья, историю Марины Негребы. Это связано с Хохолевой и всей этой коррумпированной гнилостной машиной, которая была вокруг нее создана. Там вообще вы не будете думать ни о каких-то машинах, каких-то деньгах. 8-летняя девочка, что с ней сделали и как покрывали это дело. И забили ее дедушку, который добивался справедливости, довели его, просто не выдержал здоровья. Там все померкнет, все эти золотая судья, хоть платиновая. Вы вообще об этом даже думать не будете, когда узнаете, что параллельно могло происходить вокруг таких судей. Но самое главное, меня больше всего поражает журналистов, что они этого не напоминают. Потому что, еще раз, история дела Марины Негребы, на его фоне все остальное вот это меркнет. Я даже это читаю как какую-то мелочь. Тем не менее, обеспечительные меры приняты по иску. Как утверждается в материалах иска, поводом стали сведения о несоблюдении, предусмотренных для судей запретов и обязанностей антикоррупционных. По версии Генпрокуратуры, через судебные механизмы в пользу аффилированных с мужем судьи Робертом Хохолевым структур были оформлены высоколиквидные сельхозугодья площадью более 12,5 тысяч гектар, стоимость которых по оценке источников ТАСС составляла не менее 1,8 миллиарда рублей, а позже увеличилась до 5 миллиардов рублей. Елена Хохолева получила известность как золотая судья в 2017 году, после того, как СМИ обратили внимание на роскошную свадьбу ее дочери. На торжестве выступали Валерий Меладзе, давайте запоминать эти имена, если вдруг кто-то забыл, Николай Басков, Вера Брежнева, Иосиф Кобзон, а стоимость праздника журналисты оценивали в $2 миллиона. Позднее Хохолеву не раз связывали с земельными спорами в Хущевском районе и с Федором Стрельцовым, которого называли бывшим участником Кущевской ОПГ и правопреемником активистов Сергея Цапка. То есть банда Цапка тоже, то есть это такие знаковые имена данного криминального сообщества. Такая новость публикуется, знаете, как говорится, с драной овцы хоть шерстки клок. Потому что я считаю, все, что будет наносить удар по данной организации,
это на пользу. Но в моем понимании, на фоне того, что за ними стоит, какие моря разливанные, буры, и это все мелочь. Но, впрочем, не знаю, пишите со своей стороны, могу я чего-то не знать, дополняйте. Но, на мой взгляд, это очень знаковая фигура сегодняшней России, криминальной России, той темной стороны, которую нельзя забывать ни в коем случае, и надо напоминать. Так что и вы со своей стороны напоминайте, если я что-то сейчас недорассказал. Дело Марины Негребы я, естественно, здесь сейчас рассказывать не буду. Еще раз, на канале этот ролик есть. Ну, если и напоминать, то уже каким-то отдельным роликом, чтобы сейчас не замять всю эту историю, где арестовали у нее имущество, которого, я думаю, что, еще раз, я ее даже не воспринимаю отдельно, судью Хохолеву. Она часть очень серьезной, сплоченной, организованной преступности Краснодарского края, который и так славится своей особенной склонностью к коррупционным связям. Увы, но это звучит и звучит довольно часто. Увидимся, берегите себя, процветания вам, вашим близким, мудрости, здоровья, будьте осторожны, потому что где-то по миру ходят судьи Хохолевы.